Парк имени Михаила Чекмана назван в честь мэра Хмельницкого, который трагически погиб в автокатастрофе в 2002 году. Если идти с центра, перед входом в парк вас встречает вот такой вот мемориальный камень на месте основания города Проскуров. В 1431 году это бывшее название Хмельницкого. Карта, рисунок, схема крепости, ну и фотография собора, который когда-то был на этом небольшом островке, который, к сожалению, советские коммунисты уничтожили. Это сам мост через речку Плоско. Речка Плоско, маленькая речушка, которая впадает в Южный Буг и образует такую небольшую пойму, своего рода мини-гидропарк, да? Думаю, здесь несколько таких небольших островков, на котором из них находится мини-зоопарк. Вообще, в Хмельницком, в принципе, два парка. Есть парк Шевченко в центре, но это больше как сквер, как он небольшой. Но вот это центральный парк имени Чекмана. Недавно была произведена реконструкция, очень красивая набережная на Южный Буг. Слева мы видели специальные пирсы, на которых стоят летом паромы, катамараны, лодки, и можно тут кататься. Дальше, если чуть дальше пройти, небольшая такая аллейка деревянных скульптур. Жалко, что нету надписей, но все равно очень красиво. Ну и рядом построили очень много детских игровых площадок. Поменяли, положили новую брусчатку. Ну, все это, скажем так, облагородили. Очень даже красиво. Тут и батуты, и лазалки, и классические качели. В общем, несколько игровых зон для детей разного возраста. Это мостик небольшой, вот одно из ответвлений реки Плоская. Да, здесь же находится зоосад. Поменяли брусчатку, но это примерно занимает она, наверное, где-то отреконструированная часть, процентов, наверное, 30 от парка. Установили новое колесо обозрения. Ну, если дальше пройтись, брусчатка заканчивается, начинаются старые бетонные плиты, ну, которые потом переходят в такие вот дорожки, да. Так что добро пожаловать в парк Чекмана.